Добрый день, дорогие друзья! Рада вас приветствовать на своем канале. Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный и лучезарный вечера, где бодрый серп ходил и падал колос. Сегодня пусто все, простор везде, лишь паутины тонкий волос блестит на праздной полосе. Пустеет воздух, птиц не слышно боли, но далеко еще до первых зимних бурь, и льется чистая и светлая лазурь на отдыхающее поле. Ну что, мы уже начинаем приветствовать осень. Она приближается к нам вместе со стихотворением Федора Ивановича Тютчева. И сегодня у нас с вами в меню суперфуд. Карета для Золушки. Ну что, уже догадались, что это? Правильно, это тыква. Вот такая красивая, большая и оранжевая. Сегодня мы с вами приготовим замечательную тыквенную кашу. Но сначала несколько фактов о тыкве. Почему ее называют суперфудом? Она полезна при ожирении, при гипертонической болезни, помогает мужчинам в их мужской силе, также полезна для женщин. При этом является диетическим продуктом, и перечислять еще можно столько, что не хватит пальцев на руке. Что, начинаем готовить? Для начала нам понадобится разрезать на две части вот эту красотку, вынуть семена и порезать кубиками. Приступим. Тыква очень плотный овощ, поэтому я вам советую брать большой нож. Видите, как тяжело достаточно режется. Попробуем ее сейчас разломить. О, как трещит. Вот. А сейчас уже маленьким ножом я достану семечки с половинки. Семечки, кстати, я уже сказала в вступлении, очень полезны для мужской потенции. И еще для лечения заболеваний паразитарного типа у человека. Поэтому советую вам их высушить и покушать. Вот наша карета для Золушки уже готова отправиться в путешествие. И сейчас мы ее порежем. Сначала на дольки, а потом я режу примерно вот на такие кусочки. Берем литр молока, выливаем в подготовленную кастрюлю, немного посолим. Советую вам использовать йодированную соль, она очень полезна для щитовидной железы и, соответственно, для вашего мозга и регуляции внутренней системы. А теперь маленькая кулинарная хитрость. Чтобы ваше молоко не убежало, даже если вы отошли, смажьте края кастрюли растительным маслом. Достаточно обильно так. И даже если оно вскипит, оно поднимется до того уровня, где вы отметили маслом край, и дальше не убежит. Ждем, пока закипит наше молоко. Вот наше молоко уже закипело, и начинаем закладывать тыкву. Тыкву мы будем варить до мягкости, приблизительно минут 10-15. Еще рекомендую вам добавить примерно столовую ложечку сахара. Вот наша тыква уже приготовилась, видите, она стала мягкой. И сейчас мы будем ее пюрировать с помощью блендера, незаменимого помощника каждой хозяйки. Вот такая солнечная кашка у нас получилась. Можно сказать, что это тыквенное пюре даже. Похоже чем-то на детское питание, может быть, вы помните. Я думаю, что для детей оно тоже очень подойдет.
Ну а сейчас будем дегустировать. Ну вот моя большая ложка, начинаем пробовать. Вот как вариант сервировки я украсила жареным ядром подсолнечника и петрушкой нашу кашку. Смотрите, какой прям солнечный цвет. Очень вкусная кашка, нежная такая. Думаю, будет легко перевариваться для кишечника. Я даже не добавляла масла, то есть она еще и диетическая, можно сказать. Но я думаю, что ваши детки тоже оценят. Советую вам приготовить эту кашку. Подписывайтесь на мой канал, следите за мной в соцсетях. Всем до встречи, пока-пока!